Так, друзья, всем привет. Надеюсь, меня слышно. Иду на работу. Присел, короче, с вами пообщаться. Вот, друзья, за таким вот столиком. Видите? Рельефная тема. Кстати, вот смотрите. Рельефная масонская тема. Ну да ладно. Вот. Тут были белые квадратики. Ну да ладно. Короче, как-то вы меня просили, спрашивали, что ты думаешь о некой курице, да, у которой видосы начинаются поставить мне лайк 100 гривень, дизлайк 200 гривень, висрати мені на їбальце 500 гривень, написати комент 300 гривень, написати поганий комент 500 гривень, відписка 1000 баксів, да, и тому подобное, и тому подобное. И так все ролики у него продолжаются. Ну, чисто жадное чучело, блядь, жадное чучело. Нихера для людей не сделал. Да, мне скажут, а ты что сделал, блин. Ну, я не знаю, вот взять того же Юрия Ивановича Котова, да. Скольких пацанов он вытянул. Реальные доказательства. Вот, к примеру, я. Вот. А где те, кому он помог? Вот я не досмотрел, я смотрел всего лишь пару видосов, потому что даже тошно смотреть. Вот. Ну, вы уже поняли, да, что ты думаешь о этом курином, да? Это Сашка курица Сашка куриная. Вот что я думаю о нем. Я тогда не ответил, потому что я не знал его. Да, сделаем небольшую рекламку, хоть у меня 4000 подписчиков, ну сделаем небольшую рекламку. Вот. И он, дайте бабки, блядь, как большинство блогеров, да. Ну не большинство, но я имею в виду в сфере вот этих юристы там, да, и так далее. Дайте бабки, изначально дайте бабки, блядь. Вот у него видосы начинаются, дайте мне бабки. Это столько-то стоит, это столько-то, дайте бабки. И как такому человеку можно доверять? Вот. И тут у него, короче, возник небольшой конфликт с Котовым. Ну, Юрий Иванович послал его нахер. Вот. И может, я бы, конечно, обошел бы это все дело стороной, ну, этого курицу, да, вот, контуженную, да, он же говорит, как будто он то ли выпивший, то ли я хуй его знает, то ли потушили его, ну, хуй его знает, как будто после того, как его отымели, вот. Ну да ладно, дефекты речи, я картавлю, допустим, да, окей, не будем, а то обидеться. Вот. И она обиделась. Причем настолько обиделась, что, короче, она угрожает, насколько я понял, Юрию Котову. Ну, могу ошибаться, чтобы не быть голословным, не буду говорить. Но он там типа говорит, вы знаете о ком я, вы поняли о ком я, российскомовный блогер, все эти дела, короче. Вот. И вслед он ему говорит, что типа я тебя там и в СБУ, и в полицию, короче, сдам, засужу и посажу, да. Вот. И настолько обиделся, что и всем блогерам сказал, всех блогеров посажу, настучу, да, донос на них напишу, там, всех в СБУ и так далее. И тому. Настолько обиделась курица, что сейчас харкает вот этой вот херню. Послушай, дурачок, если хочешь, ты можешь воспользоваться моими услугами психолога. Могу быть твоим личным психологом. Вот. Но я по совместительству грузчик, да, потом я тебя погружу, да. Ну, мы грузим что? Груз, да. То есть я тебя как груз, да, я потом тебя погружу, или загружу, или грузану, да, вот, бесплатно,
понимаешь? Ты то бесплатный, да? Ты бесплатный, бесенок платный, да? А я безплатный. Вот. Так что ты ж любишь халяву, бабки любишь. Ну вот, ты сэкономишь бабки. Приезжай ко мне. Ну понятно, что кто-то скажет, да, кто там к тебе приедет. Ну понятно. Но я просто так на будущее, ну мало ли, да? Вот. Проведем с тобой психологические беседы, грузанем тебя назад в маршрутку и отправим. Вот. А что ты боишься в видосе назвать, сказать, вот, да, я наезжаю на Юрия Ивановича Котова или там на кого-то другого, потому что ты ж наехал на всех блогеров. Скоро всех, на всех настучу, доносы. Короче, видите, друзья, мусорская гнида, мусорская гнида. Вот, не попадитесь. Одному вы уже бабки заплатили, да? Вот. Вот прорастает новая мусорская гнида. Ох, не попадитесь, друзья, не попадитесь. Потом будете говорить, что ты был прав. Сейчас начнете мне писать гадости. Вот. Как-то так, друзьяки. Короче, вы поняли. Ты просто шаболда. Я тебе прямо скажу, ты просто шаболда. Ты просто шабалдуй, блядь, шабалдина. Есть такие слова или нет? Шублюдок. Вот. Есть такой канал, звичайний хлопець. Я на нього буду писати доноси. Всі, хто перейшов мені дорогу, я на всіх доноси буду писати в СБУ. Ебать ты стукачила, блядь. Ебать ты, сука, мусорская. Ты, блядь, ты просто уже похоронил себя. Просто. Ну какой нормальный, здравый человек будет обращаться или будет, я не знаю, слушать, прислушиваться к мусорской гниде? Наверное, скорее всего, такая же мусорская гнида. Ну какой нормальный человек будет мусориться, блядь? Ты идиот, блядь. Ты на весь YouTube... Вот Марьян Чала, да? Марьян Чала. Я немного его потроллил с его мусорской кашей. Но нигде я видео не нашел. Нигде, ни одного. Стоит отдать должное, да? Стоит отдать должное, что он-то сломался, да? Но нигде он не говорил, что я на кого-то доносы буду писать и так далее и тому подобное. Они даже с Владимиром Подчаком, когда батлили, да, вот, никто никому не говорил там про доносы, про мусорскую тему и так далее и тому подобное. Вот. Приезжай ты ко мне, да нет, ты приезжай ко мне, да если бы ты был тут, то и так далее и тому подобное. А ты в прямом эфире заявляешь, что я буду стучать, доносы писать, мусориться. Ах ты ж мусорила, ты голимая. Вот, посмотрите, люди, антирекламка такая. Мусорская ты обиженная хуйня, блядь. Интересно, если ты попадешь туда, да, после мусорской этой темы, а фамилия-то у тебя соответствует. Не, я не придираюсь, конечно, фамилии, это род и все дела. Вот, но... Ну, ты понял, о чем я, да? Фамилию и рода затрагивать, конечно, не будем. Вот. У кого-то фамилия Сало там, да? По-моему, депутат был такой, Сало, да? У кого-то кем Кизяк. Ну да ладно. Вот. Но... Это интересно, если судьба развернет все в обратную сторону, и ты окажешься там. Ну, не боишься такое говорить на всю страну? На всю страну. Что ты стучишь, блядь. Ты это прямо заявляешь, даже не стесняешься, что ты стукачила, блядь, да? Что ты будешь доносы писать. И так далее и тому подобное. Ты просто себе вырыл уже такой ящик, что просто хана. Просто жесть. Осталось только погрузить. А я грузчик, звичайный хлопець-грузчик. У меня есть бригада грузчиков, мы злостные грузчики. Вот. Погрузим, грузанем. Вот. Как-то так, друзья. А мы идем работать, заробляти грошики, да?
Грошики любим грошики. Ради грошиков мы готовы на все. На запашную каву и на белые простыни. Друзья, работаем.